Так, всем доброго дня. Меня зовут Лена, и я первый раз записываю такое видео, но хочу поделиться, потому что мне нужна ваша поддержка. Я одна девчонка попала в такую ситуацию. Объясняю. У меня есть православный друг, который мне очень ценен и дорог на самом деле, который поехал на один день в деревню Чихачево. Это как бы монастырь или обитель, так скажем, храм, в котором главенствует батюшка Ионикий. Ну, о нем вы можете увидеть много информации в интернете. Возможно, что-то ложь, возможно, нет, но я расскажу, что видела я. Друг мой поехал на один день туда, чтобы посмотреть обстановку, вернуться домой и, возможно, там на 2 недели, я не знаю, насколько поехать туда вновь. Но по приезду батюшка его оставил. Это было где-то, наверное, март. Сейчас он там провел весь пост и просто, наверное, потерялся в жизни или что, или как он говорит, он там счастлив, что он там видит спасение и так далее. Он решил там оставаться как можно дольше. То есть я была удивлена и решила к нему приехать, посмотреть всю обстановку и своими глазами это увидеть, не веря каким-то злым отзывам. По итогу, когда я была сама на беседе у батюшки Ионикия, я туда попала благодаря ему, без очереди, благодаря другу. Он меня провел, и батюшка сразу сказал, там, становись на колени передо мной, что меня уже удивило. Это как бы не по-христиански, чтобы так делали настоящие священники или батюшки. Ну, в общем, у меня было очень туманное состояние. Я ехала 7 часов в мини-автобусе экскурсионном, потом 5 часов стояла на службе, Пасха была. И потом где-то около часа я стояла на улице, вся замерзла, продрогла перед трапезой. И то есть вот в этом состоянии друг меня нашел и отвел к батюшке. Батюшка сказал, что ты стоишь, становись на колени. Я, окей, встала на колени и взял какое-то как копье, он называет такую лопаточку остренькую, и начал что-то в рот мне ей лезть, ей вот так вот что-то ей лозить и говорить, что я вспомнила, да, ты чревоугодница, сквернословница, и начал что-то как-то говорить, вот сейчас бесы из тебя пойдут, вот, а потом начал говорить, ты блудница, и начал очень больно тыкать в грудь этой лопаткой, потом поворачивайся спиной, как раком, я не знаю. В общем, спину тоже потыкал этой лопаткой. Стал говорить то, что я слышу, как ты стонешь, как ты орешь, слышу. Я вообще обалдела. Потом такая говорю ему, ну, после всего этого, так скажем, ритуала, обряда, это, что я считаю, абсолютно не христианского, а какого-то шаманского ближе. В общем, после этих всех впечатлений, ну, я уже поняла, что что-то не так, как-то мне, ну, было как на шута Горохова я на него посмотрела, потому что я была в монастырях, ну, пока не во многих, потому что я вам сразу скажу, я только с января воцерковляюсь, и в детстве была воцерковлена. То есть не так, что я сейчас 10 лет подряд и все знаю, но я была уже в монастырях Шамардино и в Подмосковье, и в Оптине Пустынь была, и в обычных церквях по городам, то есть из того города, где я родилась, ходила в церкви, общалась с батюшками. Здесь у меня в монастыре мой духовник, то есть там один из самых таких, ну, почитаемых, авторитетных, вот. И пока не буду говорить, чтобы его не выдавать, я не знаю, куда пойдет это видео. Но и здесь... Так, я чуть-чуть сбилась. Получается, я батюшке говорю, как растопить ледяное сердце.
У меня был, ну, такой вопрос, потому что у меня с этим другом что-то я общалась несколько месяцев, и у нас общение никуда вроде как ни в романтичные отношения не заходило, и шло как бы дальше, то есть приятельское. Я просто, ну, впервые такой опыт провожу, что ни туда, ни сюда, и я думаю, что это просто такой тип личности холодных мужчин, вот, настоящий айсмен. Вот, я такая ему говорю, как растопить лед. И я думаю, раз он про старец, он, ну, сразу бы понял, что к чему. Он начал мне говорить абсолютно, ну, другие вещи, просто там, что это во мне, то, что я это имею в виду о себе, что это я холодная, и что-то во мне не так. Стал говорить то, что ходи на литургии, там, это. Ну, потом я ему напрямую говорю то, что здесь у меня друг, и не знаю, как бы, что делать там с ним и так далее. Он сразу начал говорить, я вас повенчаю, я вас сегодня повенчаю. И выяснил имя у меня, или я ему сама сказала, начал кричать это имя в эту приоткрытую дверь. Позовите мне вот его, позовите его. Я вообще просто обалдела, то, что, ну, у нас дружеские отношения, то есть какое венчание. Я ему говорю, батюшки, я хочу, чтобы человек сам пришел к этому, мне не нужно, чтобы это вы к этому клонили. Вот, он меня не слышит, а кричит, позовите его, типа, давайте сюда мне его. Я его просто беру, закрываю дверь с внутренней стороны защелку, умоляю батюшки ничего не говорить. Он перепугался, потому что он вообще не в безопасности оказался, то есть я незнакомый для него человек в закрытом пространстве. Но он сказал, ладно, ладно, все, я ничего не буду говорить, я открываю защелку и просто пулей оттуда вылетаю. А вот, что дальше? И собака моя пришла, Бестик. Так, я чуть-чуть сбилась. Получается, я батюшке говорю, как растопить ледяное сердце. У меня был, ну, такой вопрос, потому что у меня с этим другом что-то я общалась несколько месяцев, и у нас общение никуда вроде как ни в романтичные отношения не заходило, и шло как бы дальше, то есть приятельское. Я просто, ну, впервые такой опыт провожу, что ни туда, ни сюда, и я думаю, что это просто такой тип личности холодных мужчин, вот, настоящий айсмен. Вот, я такая ему говорю, как растопить лед. И я думаю, раз старец, он, ну, сразу бы понял, что к чему. Он начал мне говорить абсолютно, ну, другие вещи, то, что я это имею в виду о себе, что это я холодная. И стал говорить то, что ходи на литургии, там, это. Ну, потом я ему напрямую говорю то, что здесь у меня друг, вот, и не знаю, как бы, что делать там с ним и так далее. Он сразу начал говорить, я вас повенчаю, я вас сегодня повенчаю, и выяснил имя у меня, или я ему сама сказала, начал кричать это имя в эту приоткрытую дверь, позовите мне вот его, позовите его. Я вообще просто обалдела, то, что, ну, у нас дружеские отношения, то есть какое венчание. Я ему говорю, батюшки, я хочу, чтобы человек сам пришел к этому, мне не нужно, чтобы это вы к этому клонили. Он меня не слышит, а кричит, позовите его, типа, давайте сюда мне его. Я его просто беру, закрываю дверь с внутренней стороны защелку, умоляю батюшки ничего не говорить. Он перепугался, потому что он вообще не в безопасности оказался, то есть я незнакомый для него человек в закрытом пространстве. Но он сказал, ладно, ладно, все, я ничего не буду говорить, я открываю защелку и просто пулей оттуда вылетаю. А вот, что дальше? И собака моя пришла, Бестик. Так, история у нас затянулась. А что я хочу сказать, что меня смутило по факту. Когда мы стояли на трапезе, около часа я стояла, и действительно вся продрогла. Это, может быть, моя вина, то, что я была не так одета, потому что там оказалось холоднее, чем в городе.
И там перед трапезой шли, то ли это аудио его были уже записаны, то ли он в микрофон это говорил. Были молитвы не православные, которые я уже в состоянии отличить. И там были слова «заклинаю вас там Господом», «заклинаю», «заклинаю», и какой-то Аллы Хамалавы. Я просто это все слышу и даже уже, просто начинаю Иисусову молитву говорить про себя, чтобы не слышать все эти заклятия. То есть, возможно, как бы так на людей и действует вот эта магия, то, что люди там остаются. На меня, слава богу, не... Я хотела остаться сама, я помню, как сильно я хотела остаться, но после того, как я своему другу так и сказала, то есть я про венчание ничего не стала говорить, а я сказала, что батюшка сказал, что я блудница и сквернословница, а друг очень изменил сразу ко мне отношение, перестал, так скажем, улыбаться со мной, там, общаться вот так вот, как общался, и перешел вот прям на такие суперприятельские отношения, и меня повел к минивену, то есть слил меня, в общем, отправил меня домой, вот, потому что разочаровался во мне, потому что очень верит словам батюшки, и все его там на самом деле очень боготворят. Я была с таким чувством вины после слов батюшки, что я даже слова не могла против сказать. То есть, во-первых, любодейство — это блуд, это уже считается, когда ты занимаешься... Сейчас я сформулирую. За прелюбодействие считается, секс, в общем, перед браком, это уже блуд, здравствуйте. Если у тебя отношения там длительные, серьезные, и ты с человеком живешь или спишь, то, вы еще не повенчаны, не зарегистрирован брак, тоже блуд. Все, до свидания, гуляй. Конечно, если моему другу нужна девственница, то как бы я действительно... ладно. Короче, как мне это еще смонтировать надо будет. В общем, после вот этого ритуала батюшки, как он сильно, на чувство вины на меня подавил, я и слова не могла, промолвить вообще против и, аргументировать как бы свою чистоту. Столько подавленное состояние стало, что я даже, действительно не могла сказать, что есть по факту. На свидание даже не ходила ни на дно, как мы начали общаться, и действительно сохраняю чистоту. Очень подавленное состояние было, и если там человек живет, то я не представляю, что с ним происходит. Поэтому и мой друг все начал мне говорить, то, что все, и он тут остается как можно дольше, будет так спасаться, что он недостойный, что Бог его там, боится, в общем, вот этого суда, и будет вот так жить, работать. И там еще запугивают, что немаловажно, войной. То, что скоро будет война, что китайцы нападут на нас, как саранча одним днем. Это все слова друга, который мне говорил и запугался. И, конечно, под таким воздействием это очень, очень страшно. Даже когда мне друг это говорил еще по WhatsApp, по переписке, то есть мне здесь, в Москве, с пониманием как бы мирного неба, я уже затряслась, у меня было большое чувство тревоги, и что делать, то есть, может быть, самой там куда-то в монастырь поехать, вот так вот жить, на последние денечки отдать Господу своей жизни полностью. Вот, а когда ты живешь в этом монастыре, вот со всеми этими людьми, которые также, боятся, которые вот в этой всей эпидемии, эпицентре, я не представляю, насколько сильно ты чувствуешь подавленность своего восприятия мира, существования, то есть как сильно его запугали, и это, знаете, очень, на самом деле, целеустремленный, умный парень, очень добрым сердцем и адекватный. И как бы вот такого парня православного, который искренне верит в Господа, они настолько, даже такого парня как бы со своей головой и со своим мнением, я думаю, что так, батюшка Ионикий подавил своим
ну, чаще он говорит, вот, давит именно на блуд. Я понимаю, что нужно там после свадьбы и так далее, даже с моим отношением ко всему этому, у меня было, ну, такое ощущение, что я прям грешница лютая, что все мне не жить в Царстве Небесном, и я должна молиться Богу 24/7, чтобы Он меня спас, и жить, работать вот так вот, слава Божию, в монастырях, иначе все. То есть, если у меня такое было, то есть я не представляю, как сильно его загнули вот в это все. Ну, в общем, человек хочет отдать свою жизнь, да, там дальше жить, неизвестно сколько, боится, что будет война, и только там видит спасение. Что меня еще смутило в этом месте? Всем там разрешают причащаться без подготовки. На самом деле это, ну, ранит, я думаю, как бы сердце Господа, ну, это неуважительно к Богу, не подготавливаться, не поститься, не читать каноны, причащаться. То есть там они говорят так, что батюшка за всех нас молится и разрешает, благословляет нас вот так причащаться. Но на самом деле, мое мнение, что это недостойно. И я читала Библию, где написано, что нужно подходить со страхом Божьим к причастию, и если ты подходишь не подготовившись, то будет тебе только хуже, чем если бы ты не причастился. Вот, то есть, ну, на такой грех на самом деле ведет. Ой, ну, еще какие у меня впечатления об этом месте были. Я когда туда приехала, там увидела белого котика. Я нагнулась его погладить, он сразу ко мне вот так вот с распростертыми объятиями накинулся. Я очень удивилась. И там женщина была какая-то, она, видимо, там живет, все знает. Она стала меня уговаривать забрать его, прям сильно уговаривать. Конечно, она молодец в этом плане, она хочет найти хозяйку котику, потому что ну, котик был очень худой, у него, ну, ребра торчали. Я говорю, неужели его здесь никто не кормит? Ну, в общем, никто о нем не заботится. Мордочка была больная на вид. И мне его искренне, конечно, жалко. Он очень сильно, ну, прям на меня залазил. Обычно это собаки рады, чтобы их погладили, но коты так не ведут себя. А тут, видимо, он уже от своей безысходности. Вот. Я вспомнила, я была когда в Оптине, там тоже были коты, и тоже белый кот был и рыжий. Но они такие огромные, такие моськи у них прям жирненькие были, и шерсть, и все. То есть как они там на сметане, я думаю, живут хорошо. Вот, вальяжные такие ходят, и тоже их, конечно, классно тискать. Но этого котика мне было очень жалко. Я думаю, что просто не уделяют ему там еды столько, сколько нужно. Потом там были чистые туалеты, новый туалет, как мне друг сказал, построили. То есть я рада была этому. Зеркал там не было. Сам монастырь, очень, ну, такое большое пространство, сам храм, имею в виду, был. Я удивилась, что, ну, иконы были, из как плакаты сделаны, прикреплены. Ну, видимо, у батюшки нет денег, чтобы повесить такие более торжественные там в рамках. Ну, это, конечно, не важно, мы же все к Богу пришли молиться. Ну, по окраинам стоят на таких специальных тумбах иконы, к которым люди по очереди преклоняются. Вот. На пасхальной службе я ждала что-то более торжественного. Там была, например, на 5 часов с 10 вечера до 4, наверное, ночи. 6 часов, получается. Короче, это вообще был... Я очень вымоталась, на самом деле. Я чувствовала себя как выжатый лимон. Это была одна из самых сложных моих поездок вообще куда-либо. Я сутки не спала. Когда я приехала домой, я не узнала себя в зеркало. То есть у меня было очень налитое такое лицо, суженные глаза. И я в такси уже, когда ехала, просто лежала на сиденье. Я не чувствовала ног.
И я была очень рада, что я приехала домой. Я думаю, слава богу, что друг меня отправил, потому что я была не готова. Там бы, если я жила, ну, в этих диких условиях, я бы там взвыла, конечно. Но сейчас происходит такое, что я осознаю всю, ну, эту проблему и насколько это важно спасти моего друга. То, что он там просто, ну, год за годами, года сейчас свои отдаст, и его полностью зомбируют. Он себя полностью потеряет, как бы ему сломают уже, сломали личность его. Человек просто себя считает вот так вот недостойным ничего. Поэтому, как смогу, помогу. Я туда поеду, и Господь мне поможет. Закрыть бы это место вообще, я думаю, что, ну, уверена, что батюшка никакой не пророк, не старец, а ему просто нравится получать как бы вот такой статус, то, что люди со всей страны к нему съезжаются, и все перед ним преклоняются, как он говорит, он делает некий ритуал, все в восторге от этого. Может быть, это тешит его самолюбие, и, ну, это точно не от какой-либо силы, потому что это абсолютно не христианский метод общения, он всех заводит на чувство вины. Также я там познакомилась с девушкой, которая мне рассказала историю, которая была там с любящим ею парнем. У них вроде как зарождались отношения, и они пошли к этому батюшке. Сначала он им благословил им целоваться и обниматься, потому что они, ну, они еще не были венчаны. Сказал, вы на небесах венчаны, я вас благословляю. Но они все равно, ну, у них ничего не было, они там когда уехали, потому что своей головой понимают, что это что-то странное. В итоге приехали еще раз к нему, и там что-то очень долгая история была, не хочу соврать просто. В общем, я очень удивилась тому, что, как мне рассказала эта девушка, батюшка парню сказал, общайся с ней дальше, дружи с ней, а ей сказал, закончи с ним разговор, не иди с ним на свидание больше, это не твой человек. Вот, и не знаю, ему забавы ради, видимо, так прикольно руководить, влиять на людей и решать судьбы. Вот, он их то венчал, то не венчал. В общем, я в таком замешательстве, что я не могу оставить этот момент, и мне нужно вытащить оттуда своего друга и привести его в нормальный монастырь, чтобы он пообщался с действительными адекватными батюшками, которые о себе не возомнили, что они старцы. Вот, есть действительно реальные старцы, я считаю, вот это батюшка Илий, в Дивеево бывает, в Оптине, батюшка Антоний из Оптины, я считаю его священником сильным, вменяемым. И в монастырях в центре Москвы тоже есть очень хорошие батюшки, которые, ну, с рассудком адекватные, они колышком что-то там по языку елозят и сильно бьют в грудь. У меня, ну, до сих пор вот болит вот это место сильно. Вот, помимо меня и этой девушки, с которой я познакомилась, там была еще одна девушка, и она была прям в печали, в грусти. Когда я ее увидела в автобусе, когда мы поехали назад, я говорю, что случилось. Она тоже сказала, что она расстроилась после разговора с батюшкой. Я говорю, он сказал, что насчет блуда. Она такая говорит, да. Ну, все люди впечатлительны, и кто, может быть, обладает наименьшим критическим мышлением, они в это все верят. У кого маленький опыт в действительно православных местах и общении с реальными батюшками, то тех, кто хочет верить в чудо и в такие вот обряды, то они попадаются на крючок. К сожалению, таких людей очень много, и поэтому массы съезжаются в этот, ну, не знаю, не могу это монастырем назвать, в это Чихачево. Также, на самом деле, вы можете
поспорить, да, со мной, что не съезжалось бы такое количество людей, если бы это был бы не настоящий батюшка. Но также в Инстаграме у всякой Блиновской и у другой ереси курсов, где там нужно кошелек при свете луны положить свой, налить там воду, заговорить ее. То есть у таких людей тоже есть масса, огромное количество людей, фанатов, поклонников, и которые верят в эту ересь, и которые отдают много денег, чтобы купить эти курсы. И потому что люди хотят верить в чудо. Некоторые люди там себя как-то потеряли и от безысходности идут на это. Много людей обращаются к магам, потому что они им верят. И, то есть не нужно вам приводить этот пример, то есть почему съезжается большое количество людей туда. Данное впечатление такое. Я сделаю все, чтобы спасти своего друга, и это точно произойдет, потому что я буду молиться Богу и читать реальные молитвы за спасение. Вот, я знаю, что я смогу его вразумить, потому что у меня уже был опыт. Я могу рассказать его. У меня моя мать была в Рериховском обществе, это секта, 30 лет. Никто ее не мог оттуда вытащить. И я, когда маленькая была, тоже понимала, что все, никак оттуда человека не вытащить, то есть никак. Но когда я воцерковилась, я очень сильно молилась за свою маму, чтобы Бог ей помог. В итоге ситуация сложилась так, обстоятельства сложились так, что она приехала ко мне в Москву, и мы поехали с ней в Оптину. Там она, конечно, утверждала, что рерихи хорошие, и меня не слушала. Но нам помог один монах Давид, которому я рассказала ситуацию. В общем, он провел ей лекцию про рерихов, рассказал суть этой секты. Там такая красивая обертка, знаете, где сказочные добрые молитвы они читают, где они приплели святого Сергия Радонежского, да, по-моему, Сергия Радонежского и Николая Чудотворца, они себе его приплели, что они хорошие. То есть под такой красивой оберткой Рериховское общество показывает себя добрыми людьми. Но на самом деле их цель, чтобы человек ушел от православия и чувствовал вроде как, что он культурный такой, ходит на такие добрые мероприятия, смотрит красивые картины с горами. Там у них на Алтае музей и в Новосибирске. В общем, маму было не вразумить никому 30 лет. Но так как я молилась Господу, он услышал, и мне Бог помог ее вразумить вот таким путем, что я ее отвезла в монастырь, где нашелся нужный человек, Давид, монах, и рассказал ей эту суть, отправил нас в центр к отцу Иоанну, в реабилитационный центр против сект. И тоже ее вразумил. В итоге мама, конечно, была вся шокирована, куда она 30 лет своей жизни отдала. Но так как она все-таки вразумилась и сказала, что я на стороне Бога, то она пошла жить в нормальный монастырь и сейчас воцерковляется. Я с ней каждый день общаюсь, поддерживаю ее, и каждый день слышу от нее слова любви. Потому что она, поняла, что где она была. В общем, все произошло очень классно, замечательно. Я надеюсь, что и дальше с моей мамой все будет в порядке. Я думаю, что в моих силах на данный момент спасти своего суперского друга. Вот. Поэтому ангел-хранитель мне в помощь и покров Пресвятой Богородицы. Вот. Что еще меня смутило? Это существование всех жителей там, паломников. Я видела в открытой двери, как все люди спят в одном помещении на каких-то тонких матрасах. Там действительно был сильный запах. Люди не моются. Мне сам друг сказал, что за 2 месяца или сколько, не хочу соврать, пребывания, примерно так, помылся 1 раз. В чистый четверг они принимали баню. Я была этим шокирована, потому что если не соблюдать гигиену, то можно вообще умереть, я не знаю, что будет с человеком, в кого он превратится.
меня шокировало, но это еще можно закрыть на это глаза, то, что там как бы нас всех кормили. Конечно, еще по милости батюшки, да, нас всех там кормят. Это тоже уже спасибо ему большое за это. Давали в таких железных чашках, мисках еду. Ну, понятно, да, все в одну миску ты можешь там складывать и кашу, и творог, вот, это еще и в других монастырях также. Но то, что чай ты наливаешь себе в эту же тарелку после всей еды. И, ну, получается, на самом деле, такой напиток с крошками. То есть я это смотрела, для меня это было чуждо и дико. Неужели нельзя выделить эти кружки и быстро их также споласкивать? Я не думаю, что на это было ушло много времени. И помимо этого, на столах монахини или ну, на каком-то главном столе были, ну, не фарфоровые, наверное, а керамические нормальные большие кружки, вот так вот на большой тарелке много кружек, но не для паломников. Ну, как бы кружки есть, но они в отдельном ряду стояли, на отдельном столе. Но я думаю, что батюшка Ионикий пьет из кружки чай. Как здесь вообще быть? Я так не хочу ехать в эту Тихотёву, в эту секту. Подчиняться им тупым правилам. У меня большая цель. Достать своего друга оттуда. Иначе никак не получится. Боже мой, помоги мне.